Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Дева. Таро прогноз. Что идет в вашу жизнь до конца августа? И с чем это будет связано? А возможно и с кем. Я такое допускаю. Мы как определяемся с чем-то очень важным именно в конце августа, и планетарные транзиты этому способствуют. Как переход Венеры из знака Рак в знак Льва. И одно дело в Раке– это более такие энергии эмпатии, гармонии, добросердечия, где-то добродушия тоже. А переходя в Лев, конкретизирует некоторые моменты. Планета Венера, мы, как знаем, это планета маленького счастья. И два аспекта – личная жизнь и финансы. Но самое главное, вишенка на торте– это вы, мои дорогие девы, как ни странно, правда? И Солнце входит в ваш знак зодиака. Ваше время наступает. Я вас хочу пригласить на свой сайт, оставлю ссылку в описании под видео. Мы с чем-то очень важным определяемся. И для вас это особенно такое емкое время, когда вы для себя можете очень многие позиции пересмотреть. Или если мы говорим на будущее, тут именно связь с будущим, потому что последующие месяцы, я такое допускаю, будет еще 1001 причина в плане неожиданностей. И где-то с заходом на 2026 год не скажешь, что все будет ровно и гладко. Это год огненной лошади. Но вы люди практичные, вы люди сильные и одновременно очень трудолюбивые. Но вот куда вы будете, наверное, прикладывать свои усилия? Помните, что вы должны быть счастливы. Но для всех знаков зодиака Солнце в Деве– это как аркан сила, мои дорогие, в колоде Таро. И это критическое мышление. Нам, как реальность, она в какой-то новой плоскости, пространство, Вселенная нам демонстрирует. Поэтому мы можем чувствовать, что словно на выборе или что-то неожиданное. Но для вас этот транзит только, наверное, единственный момент такой. Не относитесь к чему-то с большим таким перфекционизмом. Потому что тут умение быстро перестроиться, вот такая может стоять для вас задача. Ну, давайте пойдем дальше. Что идет в вашу жизнь? Достанем 3 карты произвольно. Карта императрицы. Все то, что я говорила. Для вас ваш статус, ваш дом, ваши любимые. Наверное, как по Венере, но это все перекладывается в какую-то конкретику или в то, что нас радует. Это и люди, которым мы доверяем, это наше окружение. Императрица, понятно, надеется сама на себя, как и вы, мои дорогие девы, это правда. И, может быть, тут и вопросы дома будут. Может быть, у кого-то по отношениям вопросы статуса, оформления этих самых отношений. Давайте достанем вторую карту, потом мы раскроем, с чем это связано поподробнее. По восьмерке кубков мы как на что-то решаемся, правда, выбор. И по этой карте мы ищем выбор или выход из создавшегося положения, и мы его находим. И понятно, если на выборе мы стоим, направо или налево, но в две стороны не пойдем, значит, выбирая что-то одно, от другого мы отказываемся. Вы тут можете что-то переиграть, переиначить. Именно сделать так, в том ключе, вот как хочет императрица. Хорошо, а что еще? Что идет в вашу жизнь? Фантастика. Я бы сказала, можно закончить наш расклад. Говоря о Солнце в вашем знаке, Солнце в Деве, мои дорогие, это и есть аркан сила. Это ваша сила. И ведь энергетика, как у мага. Магу подвластно все. Если мы говорим карта мага, это не про магию, тем не менее. Маг– великий практик. И он надеется тоже сам на себя. Но, видимо, умение включить логику– это ваша сильная сторона. Многие, где-то вязнут в эмоциях, вы нет. Даже если это сложно, вы умеете себя остановить. И вот для вас наступает ваше время, ваш выход на авансцену, мои дорогие девы. Правда, а в сочетании с картой императрицы, я смело говорю, для вас нет ничего невозможного. Ну, видимо, выбор, как между прошлым и будущим, может быть, и приходится как какую-то перерокировку или себя, как-то перестроить. У кого-то смена имиджа может быть по Венере во Льве, когда нам нужно сломать какой-то шаблон вот о себе, да, допустим, сложилось уже определенное мнение о вас, и вы видите, вам это мешает. И
вот этот шаблон, он часто работает не всегда для нас в плюс, потому что когда-то люди уже сложили о нас мнение, и вот они как с флагом, с этим мнением и путешествуют дальше. А когда мы это ломаем, даже иногда в силу внешних проявлений или как мы себя позиционируем, то и шаблон у людей в голове тоже ломается. Вот для вас нет ничего невозможного, но каким образом поступить? Куда приложить вашу силу, ваше умение, ваше знание, ваш интеллект, мои дорогие? Ведь планета-управитель Меркурий, а Меркурий, как известно, он быстро умеет перестраиваться. В вашем знаке зодиака это аналитика, конечно, сильная сторона Меркурия. Но, видимо, и потребуется быстро что-то, как я уже говорила, переиграть. Ладно, давайте раскроем каждую карту в отдельности. Волшебный расклад немножко проясним. Так вот, с чем это связано, карта императрицы, или с кем? Любовь и личная жизнь, вопросы дома, вопросы ближайшего окружения, ваши дети. И опять же, король кубков, он сродни мага, потому что две стихии у него подвластны. Это первое, финансы, иными словами, вот этот пьедестал или кусочек суши, на котором нам изображен король кубков. А без материализма смысл в этих эмоциях никакого. Это тот базис, когда себя более уверенно чувствует король кубков. И если мы говорим любовь, он умеет дарить любовь. И он умеет принимать любовь. Это взаимная любовь чаще проходит по этой карте. И вы знаете, наверное, сильная сторона в том, что в вопросах вот таких более скрупулезных или там, где требуется рационализм, эмоций не добавляет и не делает свою жизнь более путанной. И наоборот, там, где чувства, там нет вот этого сухого материализма, какой-то прагматики жесткой. Он просто переключается между первым и вторым. Это все то, что по Венере, мои дорогие. Но вопросы личной жизни, может быть, каких-то важных решений, у кого-то смены статуса, вот я такое могу допустить. А смотрите, туз жезлов, правда? Туз жезлов, это может быть какая-то информация, причем быстрая, такая скорая, может быть и предложение какое-то. У кого-то это может быть связано с поездкой, с переездом. Тоже такой символ жезлы. С одной стороны, желание вот именно что-то по-своему, может быть, и сделать. Но к этому, видимо, есть как и масса причин, так и масса обстоятельств. Вы будете искать методы, подходы, какие-то системы, может быть, новые взаимодействия разрабатывать. Для вас, повторюсь, нет ничего невозможного. Может запустить какой-то механизм перемен, даже новость. Может быть, новость, которую мы слышим, но вот извне к нам приходит, именно как с внешним миром связано, средствами массовой информации. И вы тут как подтверждаете свое намерение, цель или действовать. Слушайте свою интуицию. По королю кубков очень хорошо у вас будет работать интуиция, а по карте сила трижды хорошо. И поэтому тут ведь основная задача этого периода, конца августа, свою какую-то идею, мечту, желание не оставить на потом, а просто вот как-то правильно определить, что вы будете продолжать, а что нет. Но вот этот огонь, огонек в вашем сердце или тепло вашей души, это обязательно нужно сохранять. Потому что внешние еще события будут много раз пытаться нас где-то перестроить, а то и переломать. Год огненной лошади 2026 не назовешь простым. Он в чем-то и непредсказуемый, и турбулентный может быть. Но если мы сохраняем собственные ценности, основная тема – цена и ценности, да, не путать вот эти два понятия. И если мы правильно расставим свои приоритеты, то для вас нет ничего невозможного. Туз жезлов тогда как делит нашу жизнь на период до и после. Ладно, давайте узнаем по восьмерке кубков, с чем это связано или с кем. Ну, наверное, у каждого из вас понятно свои задачи, но вот что вас объединяет? Колесо фортуны. Это фортуна сейчас, мои дорогие, на вашей стороне. Не бойтесь принимать какие-то смелые решения. Потому что, когда выпадает эта карта, это еще опять же скорость какая-то. И то, что мы не можем отложить на потом. Сегодня есть возможность, отложили на потом, завтра этой возможности не будет. Когда колесо – это всегда цикличность. И мы знаем, колесо идет как будто наверх, достигает высшей октавы, а потом будет неизбежен спад. И вот сейчас именно на подъем вы идете. Потом мы понимаем, что да,
Мы должны стабилизироваться, а потом, когда на спад, мы еще и должны что-то удерживать. Ну, наверное, это наша философия жизни, если можно так сказать. Но по колесу фортуны тут идут какие-то возможности. Вот интересно, а с чем или с кем это связано? Ну, по четверке мечей мы приводим мысли в порядок. У кого-то вам просто говорят: ты не торопись, отдохни, удели внимание здоровью. И не только ментальному, но, может быть, и буквально телу. Если вы очень устали, помню, уставшие люди делают ошибки. Где-то и карта может говорить все то, что я сказала, что потом последует пауза. Или, может быть, эта пауза как раз закончилась. Смена статуса, мои дорогие. А ведь и правда, у кого-то эта смена статуса будет проигрываться. Вот так в целом. В личной жизни у нас пара. И не просто у нас король кубков, да, который, ну, часто эта карта двора символизирует о наших близких, супругах и так далее. Но у вас императрица и император. Это та пара, ну, достаточно сложных людей и самодостаточных, самое главное, людей. Когда, ну, ни один не готов где-то подстраиваться, прогибаться. Ну, и императрица, она более дипломатична. Она умеет договориться с императором. Наверное, вот только она и умеет. Потому что император может олицетворять, как и человека несговорчивого, а вам как-то, ну, вот таким хитрым фарватером нужно решить некоторые вопросы. Может быть, и обойти некоторые препоны, которые препятствуют осуществлению ваших желаний. Я допускаю, что у кого-то это может быть как законодательный акт. Тогда держите руку на пульсе, мои дорогие. Тут может что-то поменяться. Закон не всегда в сыром виде присутствует в нашей жизни. Время от времени идут приложения, дополнения, подзаконные акты, то, что мы называем. И порой они меняют или дают какую-то возможность, лазейку, узкий фарватер для того, чтобы мы что-то осуществили. Вот знаете, вот правда не упустить время. Вам фортуна дает вот этот самый узкий фарватер или какую-то возможность. Может быть, и нужно где-то бочком пройти. Я такое тоже допускаю. Но, значит, прочувствовать вот этот момент и что-то не упустить. У кого-то это будет означать должность, ваш статус, может быть, по части труда, занятости, бизнеса, или когда вы, мои дорогие, важные разговоры на другом уровне будете проводить. Э, Чего бы тут мы ни взяли или чего бы ни касалось, какой сферы жизни, для вас очень перспективный период сам по себе. Может быть, вот даже эта неделя последняя уходящего лета, августа месяца, с заходом на сентябрь, потому что Солнце в вашем знаке, это будет продолжение. Буквально на почти весь, ну, не весь, но до 22 числа, до 22 сентября Солнце в вашем знаке. И перед вами, знаете, как открытый путь возможностям. Пусть эти возможности это не как что-то такое, которое лежит на широком шоссе. Это нужно еще и увидеть, все-таки колесо фортуны. Или как выбор. Но, тем не менее, если вы ставите перед собой даже грандиозные задачи, мои дорогие девы, вы найдете нужных людей. Вы можете вообще тут для себя что-то очень настолько добро хорошее сделать и на далекий период времени, что и внесет стабильность, прояснит некоторые вопросы и, самое главное, даст какое-то, ну, как более надежное, благополучное направление на долгий период времени. Все-таки вот такие у вас карты. Посмотрите, одни из самых продуктивных и в то же время самых емких арканов старших вам выпали. Императрица, император, аркан сила и колесо фортуны. Ладно, аркан сила. Давайте мы пару карт достанем. С чем или с кем это связано? Ну, личная жизнь не на последнем месте, это точно. Аркан сила. Для вас, мои дорогие девы. С чем или с кем? Ну вот по пятерке пентаклей и коль уж аркан сила, тут, знаете, два направления. Ну, наверное, как по Венере. Первое – взаимопонимание. Второе – финансы. И не должно быть пролапса, не должно быть какого-то
Иными словами, провисания, недостатка или как утечки денег куда-то в никуда, да? Или даже если вы кому-то оказываете помощь, это не должно быть вот просто в пространстве растворилось. Тут есть вопросы целесообразности, зачем я это делаю, но это по вашей части, мои дорогие девы. Может быть, и есть из прошлого некоторые нерешенные, незакрытые темы. Может быть, и придется договариваться, снова говорю. Причем договоры эти, они могут касаться именно дела, работа, бизнес, ваш заработок или откуда к вам приходят деньги. По пятерке вот этот недостаток вам придется устранять. Или все те шероховатости, или то, что вас сейчас не устраивает. И, может быть, действовать каким-то хитрым путем. С чем это еще связано, что идет в вашу жизнь? Ну вот, наверное, вот это безвременье или вот четверка кубков, как, знаете, состояние апатии. У кого-то может быть из-за усталости, поэтому не случайно нам говорят, для того, чтобы ухватить птицу счастья за хвост или правильно оценить, что происходит вокруг вас, отдых все-таки вам необходим. Потому что следом за отдыхом у нас идет аркан император, как будто отдых необходим и увидеть вот эту возможность или ухватить фортуну, ну и тут прямо для себя что-то кардинально с плюсом изменить. И поэтому какая-то пауза, какой-то недостаток у вас заканчивается. В конечном итоге это ваша ресурсность, она идет как вверх, ну вот как колесо фортуны. Вы тут можете изменить как и направление, или вы можете, вот если конкретно мы говорим о событиях в конце августа, вы можете столкнуться с конкретным персонажем. Может быть, это для людей, которые занимают руководящий пост, и будьте где-то к этому готовы. Это может быть как какой-то проверяющий или, знаете, вот контактное лицо, которое прибывает в нашу жизнь и, ну, вот как проверяющий, да, приезжают уже, мы говорим, что-то накопать или уже там какую-то работу проделал человек, он уже себя настроил в какое-то русло, да, и вот он такой вот жестко холодный, с виду такой непримиримо рациональный, входит в нашу жизнь, нам что-то говорит, делай так, не делай это, или ничего не говорит, но ведет себя как-то так вот жестковато. По рыцарю мечей иногда такое проигрывается. И вам придется, как и быть дипломатами. Вот для кого-то из вас это, знаете, как экзамен может быть такой своеобразный на мудрость, силу и мужество, выдержку. Вот может быть и так придется, чтобы примирить какие-то противоречия, для того, чтобы действовать как-то по-другому, чтобы какая-то пауза закончилась. И с другой-то стороны, как увидеть правду, ну, как другими глазами. Потому что по рыцарю мечей со знаком плюс мы и сами можем куда-то поехать. Может быть, вы слышите новости и понимаете, что вам сейчас необходимо оказаться в какой-то местности и быстро для этого переиграть какую-то историю или ситуацию. Для кого-то так проиграется. Основа вот этих всего того, что я рассказала по этой карте, почему и сила, нам ведь тут уравновешивать придется что-то. Так вот, по рыцарю мечей мы ищем правду, мы ее находим. И, может быть, эта правда лежит в той плоскости, о которой вы пока еще, пока смотрите видео, оно выходит еще задолго до вот этих транзитов. Вы пока еще даже не, ну, даже не можете сориентироваться, не представляете или не допускаете. Ну, тогда допустите, что что-то иррациональное и то, что вам придется вашим аналитическим умом додумывать, а потом это перекладывать в плоскость материальную или в плоскость действий, вашей активности. Вот что-то подобное может быть. А для вас к чему это все идет? Но вы останетесь довольны. Вы знаете, ведь правда, вы куда-то можете отправиться. Но для кого-то это как новый жизненный этап. И тут тоже нас к бдительности призывают, потому что по нулевому аркану это мы восторжены чем-то. Ура, что-то получилось. Вот посмотрите, наша ведьмочка в восторге. Но нам говорят, нет, ты тут не замечтайся, ты тут где стоишь? Вот поэтому вам придется, мои дорогие девы, постоянно контролировать, что происходит вокруг вас, что вы слышите, что люди обещают и что они делают. Вот аналитика, она никуда от вас не денется, она с вами останется. Но эта аналитика, она вам самим или для вас как-то она должна помогать. Вы очень надежный знак зодиака в том, что вы откликаетесь, мои дорогие. И вы знаете, ваша мера ответственности, она больше, чем у остальных знаков зодиака. С одной стороны, это
ваш приоритет, но это иногда может быть и своеобразным наказанием. Потому что другой, кто менее ответственный, да, тот, который, ну, обладает определенной долей пофигизма, вот ему ничего не стоит так это сказать: "Ай, ладно, не буду этим заниматься". Развернулся и ушел. А вы нет, а вы чувствуете, что я обязан, я должен. Вы себе вот такие фразы часто говорите, это где-то внутри вас самих. Но не ставьтесь перед собой каких-то шаблонов. Жизнь заставляет действовать как-то по-новому, используя новые методы. У кого-то это будет связано с путешествием, перемещением, может быть, не само путешествие, а необходимость какой-то конкретной поездки в то место, куда вы прежде не собирались. Или контакты с теми лицами, с которыми вы тоже где-то прежде не контактировали. Новые реалии, новые люди, новая обстановка. Это как вы, представьте себе, а, писали какую-то свою повесть жизненную и дошли до какого-то слова, и понимаете, я вообще не вижу дальше продолжения. Вы просто кладете свое перо или ручку, подумав хорошенько, переворачиваете этот блокнот или книгу ваших записей, книгу судьбы, и потом начнете писать что-то с чистого листа. Хочется карту совета. Да, тут нулевой аркан больше говорит о том, что, может быть, и проходят вот такие, ну, как, знаете, анализ, да, или аналитика, я бы сказала, даже так, сложная. Сложной, может быть, и людьми, люди вокруг вас. Вы вынуждены с такими людьми контактировать, но вам ведь не случайно выпадает карта силы, что нет ничего невозможного. Я тут вижу какой-то заключительный аккорд вы будете делать в конце августа. С чем-то окончательно определяться, а к этому уже подводит ряд событий вас. Но будьте готовы к какой-то перезагрузке. Туз Пентаклей – это вот мы, как это зернышко, садим в землю будущих побед, успехов. И действовать придется вам как-то не так, как вы, может быть, еще в начале августа рассчитывали или думали, планировали. Но для вас это совершенно новые перспективы. Ваша миссия, мои дорогие, понимаете? Она может начинаться в самых последних числах августа. Поэтому не прогоняйте от себя иррациональные мысли, не прогоняйте вот это чувство или желание новизны, потому что ваша роль, да, как личности в истории, хочется сказать, она будет проигрываться и может даже как раскрыться вот все ваши положительные качества именно в 2026 году. Слушайте свою интуицию, ведь восьмой аркан – это не просто сила, а сила нашей интуиции. А что такое интуиция? Это интеллект, это по вашему Меркурию и прежний опыт. И именно этот тандем вам помогает сделать какую-то очень мощную перезагрузку. А впоследствии ваша миссия. Перекладывайте на себя, мои дорогие, любимые девы. Я благодарю за то, что вы смотрите мои видео, за то, что пишете искренние комментарии. Подписывайтесь на мой канал, оставайтесь со мной и будьте счастливы, будьте любимы всегда.